Программа празднования Дня Победы продолжилась вечерним концертом около Центра культурного развития. На улице становилось все холоднее и холоднее, накрапывал мелкий дождик. Однако подобные неприятные погодные сюрпризы не испугали пущинцев. Они пришли поддержать выступающих и посмотреть салют. Праздничный концерт открыли самые юные артисты. Вокальный коллектив «Пущинские звездочки» исполнил песню «Майки акапелла». На этом детские выступления не завершились. Горожане познакомились с творчеством других участников и лауреатов фестиваля «Пущинская весна» – Маши Бабковой, Анастасии Зиновкиной, Яны Смолиной, жителя села Липицы Ивана Степанова. Иван поразил зрителей артистизмом и вокалом, так похожим на голос Людмилы Зыкиной. Уходят эшелоны, и ты глядишь им вслед. В этот раз в программе концерта был один хореографический номер. Студия «Хастл» Дома культуры и молодежи подготовила подарок к празднованию Дня Победы. Танец под песню «Первым делом самолеты». Потому что мы пилоты, небо наш, родимый дом. Первым делом самолеты, ну а девушки, потом. Потом на сцену вышла группа «Дембеля 80-х». Пока музыканты настраивали инструменты, публика развлекала себя как могла. Кто-то танцевал, кто-то пил горячий чай, купленный здесь же на площади или принесенный в термосе. Кто-то пошел смотреть фотовыставку. Двери Центра культурного развития были открыты для всех. Тем временем технический перерыв закончился и зазвучала живая музыка. Путь дорожка, правда моя, не страшна нам. «Дембеля 80-х» создал десантник Андрей Скрынников. Кстати, все участники ВИА в разные годы служили в армии, так что не понаслышке знают, о чем поют. Публика горячо приняла музыкантов, горожане подпевали, кричали «Браво!», то тут, то там в темноте загорались огоньки фонариков. Концерт продолжал бард Виктор Варламов, он прочитал патриотическое стихотворение. А завершил праздничную программу певец Владимир Шишкин. «Этот день мы приближали, как могли», – звучал мощный голос вокалиста. А в небе распускались традиционные цветы победы. Над городом гремел салют. Екатерина Рускова, Анна Зарубина, Андрей Михалин, Тимофей Акимов, ТВС «Пущино».